Здравствуйте, и вы на канале Сусанна Стар. Макс. Сегодня я хочу вам рассказать интересную историю, которая произошла со мной летом в деревне. Я скучала дома одна, решила пойти гулять, тихо-молча. Пошла во двор. Во дворе мне тоже было скучно, вышла уже за калитку и решила пойти к ручью. Думала, попью сейчас свеженькой воды в жару. Хорошо же прохладной воды выпить. Это же освежает. Я пошла. Уже стою около ручья и вижу, что там недалеко пасется эти бараны. Я не обратила на них внимания. И увидела пасущихся овец с баранами. Я сначала не обратила на это внимания, попила водички и решила пойти обратно во двор. Но не тут-то было, с этого все и началось. Та-та-та! Я спокойно иду к дверям, а сзади меня стоят один баран впереди, и как стрелка идут овцы. И главное, все на меня бегут. Я от страха, я была шокирована. Я быстрее побежала к соседям за калитку, спряталась там. Потом кричала: помогите, спасите, потому что не знала, что больше ли можно еще что-то сделать. Но никто не отвлекался, только зря сорвала свой голос. Ну ничего, подумала я, нечего разочаровываться. Я залезла уже в сам дом. И стала еще раз кричать. Никто не отвлекался, видно, никого дома не было. Вскоре, через 10-5 минут, где-то в промежутке, они ушли. Я приползаю, обглядываюсь и думаю, как-то их нету, они же должны были меня преследовать. Да, ну, и пошла к себе. Это где-то 7 метров. Там, прямо пошла. И мой дом. А у нас ворота, что их можно самим открыть. То есть стучаться, звонить в звонок не надо. Можно просунуть руку и замок открыть. Я так и сделала. Открыла, быстрее закрыла, побежала домой и кричу всем: помогите, спасите. Там на меня баран с овцами нападают. И все говорят: да не пробьются через ворота. Я говорю: они разломают их, поверьте. Мне никто не поверил. Ну, все потом посмеялись, вспомним эти истории. Вот истории пришел конец. А вот подписывайтесь на мой канал и подписывайтесь на канал моего питомца. Ссылочка будет в описании. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, как я и сказала. Нажимайте на колокольчик, чтобы узнавать больше о моих видео, и чтобы никогда их не пропускать. И всем пока!